Всем здорово, ребят, с вами снова GameBro. Сегодня мы поиграем в лабиринт Тома и Джерри. Я уже я в эту игру уже раньше играл, поэтому я знаю, что нужно делать. Давайте сыграем в лабиринт. Кто не знает эту игру, наша задача в этом. Нам надо собрать весь сыр и попасть вот в эту дверь слева. Давайте сделаем путь. Все. Сейчас он все сделает за нас. Дверь открылась, и теперь можно идти. И мы победили. Опс, сейчас, наверное, будет реклама. Так, сорянчик, буду готов. Давайте сыграем в еще один лабиринт. Здесь есть различные ловушки. Капканы нас уже убивают сразу же, а вот эта слизь нас только отталкивает. Поэтому, когда у нас появятся коты, то лучше остерегаться этой штуки. Ну, еще есть ям, которые тоже нас убивают с одного удара. В этот раз мы победили. Смотрите, здесь еще есть особый нура телепортации. Если туда зайти, то ты попадешь в другое место. Сейчас мы это проверим. Иногда благодаря таких штук можно спрятаться от Тома и его друзей. Когда я зашел в дырку, можно теперь выбрать, из какой мы выйдем. Например, из этой. Ой. Дверь открыта. Мы победили. Мы продолжаем. Еще есть специальные такие штуки, в которых можно прятаться. Например, вот эти банки. Если ты в банке, или, например, в садовом растении, то тебя не могут увидеть Тома. Ой, простите. Господи, что это такое? Баги-лаги, одним словом. Заново путь прокладываем. Все, мы победили. Следующий уровень. Так, что это такое? Не буду я никакие карты покупать. Я лучше пойду на следующий уровень. Так. Здесь я еще не играл. Понятно. Тут, надо просто убегать, а запрыгивать на всякие препятствия. Ну, это легко. Ну и сыр собирать. Сейчас сделаем. Мне, конечно, лабиринты больше нравятся. Я думаю, нам надо пробежать в общем 100 метров. Да, я отгадал, но почти отгадал. 102 метра. Мы от него убежали. Сейчас мне надо кое-что проверить. Так, награды 100 сыра. Что это такое за медалька?
Достижение, смотрите. Судя по всему, здесь можно покупать костюмы. Смотрите, можно сыграть за этого, за мелкого и за сына Спайка. Я, пожалуй, накоплю на собачку. Ой. Но мы продолжаем играть. Сейчас мы пройдем еще 4 уровня, и на этом серия будет закончена. Думаю, через мышеловки нам тоже надо прыгать. Так что это за кубик? Непонятно. Но, судя по всему, сейчас мы будем не только прыгать, но и вот так скользить. Ой, зря. Я уже одну жизнь потратил. Думаю, нам стоит переиграть уровень. На 2 звезды. Давайте я за кадром пройду только на 3 звезды. Все, я прошел за кадром уровень на 3 звезды, и мы можем продолжать. Второй уровень. Так, про 3 жизни я уже понял. Что это такое? Надо скользить. Буду знать. Так. Кстати, пишите в комментах, кого больше любите, Тома или Джерри. Ну или Спайка. Все, я прошел уровень на 3 звезды. На 3 сырных звезды. И даже из кубиков получилось слово. Надо выйти. Так, снова просить за рекламу. Я не знаю, когда она появляется. Следующий уровень 3 и 4. Так, можно разрушать некоторые препятствия. То есть надо нажимать на них. Ясно. Ну это просто. Фух. Еще бы чуть-чуть, я бы остался без этого последнего сыра. Я думаю, что пройти этот уровень на 3 звезды, надо ни разу не удариться и собрать весь сыр на уровне. Все, последний уровень, 4, и игра заканчивается. Но не игра заканчивается, а наша серия. Что такое? Спринт, смотрите. Можно быстро бегать, если препятствия скоро закрываются. Понятно. Прикольная способность. Причем так можно убежать от этого, от кота. Кубик. Все, уровень я прошел. Три звезды. Сейчас. Смотрите, получился слово сыра на английском. На этот раз мы прошли 10 уровней. 9 уровней на 3 звезды. И следующие мы будем проходить в следующей серии. Только надо забрать достижение. Нет слова. Надо было собрать слово сыр и получить приз. Наш приз — сундук. Сырная коробка. Вышла после одного столкновения с разрушающими шариками или наковальнями. Думаю, это просто улучшение карточек. Да, вот карточка. Надеюсь, вам серия понравилась. Ставьте лайки, если хотите продолжение. Всем удачи, всем пока.